Согласно закону Украина милиции, одной из обязанностей, положенным на милицию, есть выявление и прекращение административных правонарушений. В частности, и по стихийной торговле, и незаконной торговой деятельности. Если взять прошлый год, отделением милиции, которое я возглавляю, составлено в общем за год 1132 протокола. Что касается стихийной торговли, значит, я назову цифру, 37 протоколов, статья 160, это часть 1 и 2, торговля из рук в неустановленных местах, и статья 152, порушение правил благоустройства, 143 протокола. Если взять по штрафам, Процентов 30 только штрафов взыскивается. Если взять 160-е статьи, их рассматривают суды. Чтобы наказать человека, привлечь к ответственности, надо согласно санкциям статьи изымать товар. Ну, так как большая часть, которая оторвут в городе, являются продукты питания, не скоропортящиеся, милиция должна изъять этот товар, Поместить в такие места, которые обеспечивают ее полное, полную сохранность данного товара. И если суд по, не, ну, по своим и законом возвращает данный товар, мы обязаны вернуть товар владельцу в полной сохранности. Таких мест на данный момент холодильные камеры и все остальное нету. Еще одной из проблем является: так как, например, скоропортящийся товар, надо решение по протоколу принимать в тот же день. На сегодняшний день суды поступают к ним административный материал, они назначают сроки, которые там у них ближайшие возможны для рассмотрения данного протокола. Это проходит и месяц, и полтора, то есть, естественно, товар за это время портится. Исходя из этого, выявляемые административные правонарушения, товар оставляется правонарушителю, так бы сказать, под ответственное хранение. После чего они спокойно разворачиваются, уходят за сто, там, за 200 метров, становятся снова, этот товар продают. То есть в тот же день повторно на человека написать протокол, согласно закону, нельзя. Только там, на следующий или последующий день. Чтобы, как бы, решить эту проблему, первое, на моё мнение, я считаю, что... Должен быть дежурный судья, чтобы в тот же день буквально в ближайшее время выносить решение. Ну и обеспечить, как бы с помощью городских властей, обеспечить места, которые могут, в которых можно хранить данный товар. Конфискованный. Ну, конфиску... Изъятый изъят, изъят. изъят до решения суда.